Мы пьем сироп от кашля, но ребенок кашляет еще сильнее. В чем же причина? А вы знали, что кашель не всегда является симптомом заболевания? Прежде чем давать ребенку препараты от кашля или для кашля, нужно понимать, в чем же причина кашля. Больное горло, воспаление легких или сухой воздух в квартире, аллергическая реакция. А может, ребенку что-то мешает при вдохе? Кстати, детям до 3 лет вообще лучше не давать препараты от кашля, так как они еще не умеют правильно кашлять. И мокрота просто будет копиться в бронхах и мешать нормальному дыханию, провоцируя еще сильнее кашель. Подробнее о причинах кашля читай в описании. А если было интересно, переходи в мой телеграм-канал, там еще больше полезной информации. Ссылка в шапке профиля.